Эта выставка, она про то, как это здесь и сейчас связано с нашим прошлым, и как оно вытекает, и как эта память в том числе формирует нас. Что вот она для меня говорит? Я смотрю на работы этих художниц, я смотрю, по сути, на них, да, потому что это это является некоторым расширением, да, тебя, то, что ты творишь, то, что ты создаешь, как бы это продолжение тебя. Их работы смотрят, ты можешь что-то слышать, но ты никогда не встречаешь их работы. То есть ты листаешь книжки, их нету, ты заходишь в экспозицию основную музея и видишь 5 работ одной художницы, 3 работы другой, и это меньше 90, то есть это меньше 10%, меньше даже 5% из всей экспозиции. Это почти ничего. Это очень какова политическая репрезентация. В этот период, в том числе, как репрезентировали себя, свою жизнь, свое пространство художницы, которые работают. Есть определенные культурные стереотипы, есть определенные культурные нормы, которые говорят о том, что, женщина — это в первую очередь мать, в первую очередь дочь, в первую очередь жена. И соответственно, исходя из этого, получается так, что чаще всего в профессиональную сферу самореализации женщины попадают меньше. Да? То есть, по сути, это какие-то культурные системные вопросы, и это касается не только нашей страны, да? Это касается, в принципе, мировых процессов. Это касается всего мира, да, это происходит. Конечно, можно говорить о том, что, что вам мешает. На самом деле, например, та же самая история искусства, если мы говорим про ней с точки зрения Запада, да, она очень ограничивала женщин, например, потому что они не имели возможности учиться, да? Они не имели возможности выходить и участвовать в этих процессах общественных, да, потому что для меня это очень важный, да, момент, да, что ты можешь самореализовываться в том, как строить это общество, создавать смысл об этом обществе, формировать его, да, через то, как ты видишь, через свой опыт. И вот эти ограничения, которые существуют, их вроде бы кто-то может сказать, нет, все нормально, да? Но они закреплены на уровне нашего сознания.
искусстве и, опять же, в исследовании вот этот важный момент — это когда ты замедляешься немножко, да, и ты оказываешься в ситуации, когда у тебя есть возможность отрефлексировать вообще этот мир, задать ему вопросы, подумать, почему это так или не так, что тебя в нем не устраивает, и попробовать создавать другое, да, с точки зрения воображения. Потому что, в принципе, все, что мы делаем, это наше воображение. Да? То есть мы с вами вообразили, как должна выглядеть студия, и она реализовывается. Да? И вот искусство, оно дает возможность рефлексировать, оно дает возможность создавать вот этот мир, и поскольку в нем есть очень сильный чувственный опыт, то это возможность в том числе строить его более гармоничным, да, с точки зрения отношений между людьми, ценностей жизни людей и возможности выхода за как раз-таки те культурные нормы, те параметры, в которых мы живем, растем. Для нас как бы важно, как я уже говорила, что современное искусство — это всегда про эксперимент, это всегда про поиск, это всегда про процесс. И вот в рамках коллектива нам тоже очень импонирует эта идея. В том числе через эту выставку мы показываем, ну, условно говоря, какие-то ролевые модели, да, что, смотрите, можно творить, можно создавать, можно реализовывать себя через это. Если говорить о моих впечатлениях, то достаточно сложно, я могу сказать. В принципе, мы можем говорить о том, что у нас очень ограничены возможности доступа и вообще понимания, что такое искусство. То есть у нас есть региональные музеи по стране, да, краеведческие музеи, но насколько они действительно являются культурными центрами, насколько они являются точками притяжения и точками творчества и знакомства с искусством или проживанием искусства, это другой вопрос. То есть в целом, по ощущениям, в этом направлении нам нужно работать, и по ощущениям очень много не сделано за эти 30 лет для того, чтобы эта сфера вообще развивалась, существовала, а не была, как я пишу тоже в своем тексте, в хвосте кометы советского периода, потому что мы очень много по инерции движемся, которая разваливается. Очень хочется, чтобы люди, которые работают в сфере культуры, они тоже достойно жили, да, получали, как бы, для того, чтобы тебе заниматься этим, тебе нужно, как бы, удовлетворять свои разные потребности, как любому другому человеку.